Здравствуйте, дорогие друзья. Вы как понимаете, мы уже на кемпинге приехали вот. Кто не знал, у меня уже сын родился второй. Так что мы первый раз с ним кемпуем. Людей миллион. Такое вот дело. И вот тут мы так отдыхать будем. Вот. Вот сын сейчас будет ехать. Да. Вести будет дровишки нам. О, туда поедет. Давай на всю скорость. О, давай, молоток. Давай, давай. Молодец. Есть. В кусты, в кусты. Теперь назад и потом вперед. Ага, потом вправо, сюда. О. Не хочет. Пойду тебе помогу чуть-чуть. Давай. Подожди. Давай сюда. Теперь сюда. Быстро привез. Вот тут у нас будет костерчик. Классно. Хорошо, сейчас уберем, сынок. О, спасибо. Ну-ка, давай посмотрим, как ты сможешь это сделать. Что, сдохла, да? Да, он красную кнопку выключил, наверное. He died on you, bro. Да ты не разогнался. Не хочет покориться гора ему. Не пошло. Раз машина не едет, самому запихай ее. Не идет. Помогай! Помогать? Да. А туда тебе нельзя все равно ехать. А? Нельзя ехать туда. Садись. Нажимай скорость. Я делал. Взял Альберт.
Альбертик жарит себе хот-дог, да? Ты любишь хот-догс? Мам, сейчас мы покушаем хот-доги и пойдем и поедем В лес? в лес, а после леса мы опять перекусим хот-доги, а потом пойдем на... Речку. Да, и будем там купаться. Отличная идея. Да, только мама будет загорять Хорошо. вместе с Бибой. Отлично. Посмотри! Посмотри на меня! Посмотри на меня! Ну как, папа? Мощно. Это бинокль. Что, не можешь, да? Да. Еще зелен? Да? Еще маленький. Смотри, легким движением руки. Смотри, руки. Это ты повернул. Это ты наверх сделал, а ты вот так берешь. That looked easy. Yeah, он... Hello, my peoples. Hello, Hi. Так, аккуратно. Заворачивай влево. Да.
Кто-нибудь Альберта в лайфджакет взял? Подержи эту штуку. Я сейчас привезу. На, одевай. Where are we going? Right here. Вон Альберт пошел уже купаться. За кустом. Альберт! Ну чё, как тебе купается? Хорошо. Да? Я как морская капуста. Ты как морская капуста купаешься? Да. Только тут водичка это грязненькая чуть-чуть. Гоняют тут.